Всем привет, с вами Пиксел, мы продолжаем играть в игру под названием Зуба. И сегодня будем играть за Кенгуру Молли. Да, только поменяем скинчик на исследователя. Хотя, может быть, этому скинчику добавили какую-нибудь красивую анимацию, типа звездочек, но... Давайте сегодня побудем исследователем. Кстати, этот скинчик, исследователь, это победитель второе место на конкурсе фан скинчиков. Типа от обычных игроков, которые играют в Зубу, фанатов Зубы. Вот, сделали скинчики когда-то на конкурсе, вот один из топ-3, считай, получается. Ну, в общем, ладно. Мы сегодня будем прокачивать Молли на 4-й слот. Потому что он из тех, у кого феромоны есть. Поэтому ему нужен 4-й слот. Потому что без феромонов играть это, ну, бред полный. Даже с 5-м уровнем феромонов они прям люто бустят, поэтому берем их. Ну и 4-й слот я буду брать, скорее всего, бинт. Потому что Молли можете позволить залететь, получить фулл хп в минус и улететь красиво, да? И вот за счет того, что он себе может такое позволить, я считаю, что нужно взять как раз бинт. Ну, посмотрим. Сегодня в боях. Будем играть соло бои, кстати. Будет лютая душенина. И, конечно, в командный бой тоже хочется поиграть, потому что, ну, там весело. Да, не поспоришь. Лутаем гранатку и лутаем 4-й слот за 120 тысяч. Вжух. И вот и он. Блин, какие же они дорогие. Не хочу больше эти 4-й слоты открывать. Вообще не хочу. И вот я думал еще по поводу копья для Молли, потому что дальше откроется еще эта штучка, но она бесполезна, вот копье. Наверное, все-таки оставим на следующий раз, на следующую будущую прокачку этих персонажей. Потому что пока что я считаю, что, ну, надо посмотреть, как оно будет вообще смотреться с тем, что есть. Опять же, на Молли можно поставить много чего интересного, особенно около адреналина. Но мне хочется много урона и много выживать. А с этой сборкой будет прям нереальный урон и нереальное выживание. Поэтому делаем так. Ну и атрибутик. Наверное, на радиус поставим, потому что 3% дальности мне ничего не дадут, а 2% радиуса, ну, все-таки будет бить побольнее. Делаем баланс. Все очевидно. Ну и что? Вот он Молли, вот они сложные бои. Фух. Погнали. Погнали душиться. Да, в сложных боях только душиться и можно, по сути, потому что... у меня 1100 рейтинга, меня кидает на 1200. Нормально? Нормально. И лута нету, классно. Нравится. Люблю, когда нет лута. Это мое любимое. Да. Так, ну, ладно, лутаемся немножко. И сейчас, конечно же, выпал лук. Тут зародье золотое копье. С этого сейчас выпадет. О, Джоуи помогает. Как не лагает, кстати. Нужно сейчас найти дробовик. Без него я не смогу нормально подраться. Ладно, ладно. Понял, принял. Так, а теперь мы будем, точнее не будем перемещаться прыжками. По одной простой причине, потому что, ну, у меня феромоны в прыжках. В прыжке феромоны, ну вы поняли, в общем. И за счет этого получается так, что мне это не очень выгодно. Я вижу там противника сверху, но я хочу зайти вниз, посмотреть, что здесь. Возможно, здесь что-то... Ну, копье золотое лежит, у меня оно есть. Поэтому отправляемся наверх. В кусты заходить я не очень хочу, потому что это невыгодно. Хотя... Опять же, заферомонить противника, закинуть в него все и красиво, как ниндзя, убежать в кусты куда-нибудь, где тебя уже не увидят, это, конечно, выглядит как хорошо. Но наш исследователь сегодня будет играть на открытой местности. Мне так попроще, я могу тогда хотя бы оценить, ну, оценить обстоятельства, обстановочку и не умереть так быстро. Видали просто? Хамелёш, как тебе мои феромоны? Нравится? А что мне была одна аптечка? Я так и не понял. У меня вроде было две. Я же 2 бота убивал. Куда я одну делся? До свидания. До свидания. Нравится? Нравится. Бин, кстати, так себе помогает. Без зубов вампира, наверное, бесполезная штука будет. Ну ладно, пока что особо агрессивно не играем. Опять же, нужно использовать феромоны правильно. Красиво, правильно используем феромончики. Под купол, ясно дело, я лезть не буду. Нет, полезем под купол. Я решился. Красиво, я только что тут накосячил. Гений на них все, конечно, тоже мне очень нравится. Сейчас мы его убьем. Скорее всего. Ой, как не лагать, вы это видите, да? Тут, кстати, кто-то бежал только что. Умер, что ли? Ладно, неважно. Так, лутаемся пока что. Меня бесит пингвин, надо его убивать. Либо надо, чтобы он убежал.
Надо, чтобы он бежал сейчас за зону. Боже, вы посмотрите на это животное. Какое же животное? А у меня что-то лагает очень жестко. Я не понимаю, почему. Ладно, надо со слоном разбираться. Правда, непонятно, где он. Я сейчас умру, да? Да. Ну, лев красавчик, что? Все сделал правильно. Не играет хорошо. Ну вы поняли, да? Ну вы поняли. Вот же гниды, вот. Ой, у меня слов нет. Просто нету слов. Ну, вы видели, ребятки, все. Все, вот, как же это невероятно бесит. Вот как же за такое хочется забанить игроков, чтобы они больше не играли в игру. Вот такие вот. Чтобы они понимали, что, ну... Блин, случайно на командный завелся. Что, ну... Это ж соло-бои. И хотите играть в команды, идите в командные. Не, зачем? Ах, как же это бесит. Это просто очень бесит. Фух, ладно. Нормально, живем. Похилимся, золотаем аптечку. Ну или позолотаем аптечку хотя бы. Митик меня дохилит немного. Так. Никса продамажим. Сейчас еще раз продамажим. Или не продамажим. Ладно, неважно. Больной Никс меня решил залететь. И в этот момент у меня еще акул залетел. 16-й. 1100 рейтинга, 16 акул. Я 14-й. Ну что, ребятки, возвращаемся в командные бои. Я думаю, всем все понятно, как бы, что такое соло-бои и как, кому этот рейтинг нужен. Конечно, есть персонажи, которые способны вытащить соло-бой. Но, ну вы видите, да? Как это тащить? Тебя просто берут и шотают. Вот и все. Ну, чего здесь интересного может быть, я не знаю. Итак, для командных боев, наверное, понадобится дефибриллятор. Для кенгуру точно. И, наверное, больше я ничего не хочу отправить в командные бои. Да? Все остальное у меня есть. Красивое. Укол адреналина хотелось бы, зубы вампира хотелось бы, но 6 слотов у меня нет. А бинт, мне кажется, будет получше. Хотя, наверное, все-таки укол адреналина получше будет. Ну ладно, посмотрим. По итогу парочки командных боев. И решим. Потому что, ну, в реальности, наверное, все-таки укол адреналина будет лучше. О, кстати, смайлик 17 лиги, которого у меня нету. Или есть уже, не знаю. У меня как бы 17 лига уже давно есть, да, но смайлик почему-то, то ли вчера он как минимум не отображался. Сегодня, может, уже готовый, не знаю. Надо смотреть. Так, но у меня есть феромоны, которыми я воспользовался, чтобы шотнуть противников. Какой я меткий. Как не лагает, как не лагает. Сейчас гранаткой... Смотрите, они просто ничего не делают. Вы видите мою команду? Они просто ничего не делают. Вообще 0 работы. Жесть, у меня просто нет слов. Какие же они ущербные и бесполезные. Как же бомбит, как же бомбит. У меня. Смотрите, просто стоит этот, его никто не бьет. Никто не бил. 0 просто ударов было по этому красавцу. 0. Как же меня команда бесит. Как же они меня бесят. Мне это просто не слов. Почему команда противника может нажать кнопки, а моя нет? 4 дегенерата. Просто... Командные бои, соло-бои. Где в этой игре играть теперь? А? Где? Я, конечно, понимаю, конец недели, 1100 рейтинга. Сам виноват, что не бустанулся, но все равно. Где играть? Где баланс? Сложно. Ну почему у них кнопки могут нажимать, а эти нет? Почему именно мне эти одаренные попадаются? Можно кому-нибудь другому этих одаренных? Ну, не, ну я, конечно, не спорю, эти кнопки это сложно. Не для всех. Копье взять не для всех. Ой, капец. Это еще я с тем, что с феромонами ж играл, да? Вы же понимаете, что феромоны сколько мне давали. То есть я просто брал и контролил всю команду противника, а моя команда не могла кнопку нажать. Они стояли рядом и смотрели на слона. На кого-то там еще смотрели, кого я феромонами почти шотнул. Дон ее почти шотнул, Джет почти шотнул. А они стояли, смотрели в прошлом бою. А чё им, да? Не бомбить, не бомбить. Ну, вот реально, как это не бомбить? Похилимся лишний раз, залутаем. Пойду с акулом лучше, потому что я манал с этим крабом, эти непонятно вообще как там уровень. А тут и акулы, и этот. Надо держаться командно. Хотя бы вчетвером. У нас есть, в принципе, неплохие шансы затащить.
Так, сейчас не используем, опять же, активный навык, потому что, ну, нужно держать феромоны под рукой. Мало ли вдруг пригодятся. Противники они такие, любят выбежать. Как он там оказался? Секунду уже назад был здесь. Капец. Я понимаю, что он залутал золотой дроп, но, блин, ради этого бросать команду и, по сути, умирать, это очень странно. Не успел немножко долететь. Давайте залутаемся красиво. Красиво залутаемся. Залутались, все. Можно расслабиться. Там вроде наш орел залетел, да? Блин, не успел Никса побить. Ну ладно. Главная победка. Ой, какой же я нубас. Да, слов нет. Автоатака копьем сейчас была ошибочно. Бери, орел, бери. Побегай с дробовичком. Хотя, на самом деле, он лучше мне, конечно, но... Судя по тому, как я часто успеваю добегать до противников, он мне очень нужен. Сейчас я немножко быкую, это на самом деле ошибочно, потому что неизвестно, какой там сквад против нас остался. Нельзя рисковать. А даже если там 2 недобитых сквада, все равно нельзя рисковать. 4 противника тоже могут быть очень сильными. К примеру, какая-нибудь 15 джейд с бицухой вылезет, да, и там шотнет орла. Такое может быть, достаточно серьезно может быть. Крабика шотнем сейчас. Вот видите, эта команда может кнопки нажать. А прошлая команда почему-то не могла. Интересно, почему? Да? Это же чем-то их отличает, наверное. В скобочках ничем. Ну, что поделать, такие вот игроки в нашу игру играют интересные. Кто-то может 3 кнопки нажать. Ну, или там джойстиком пошевелить, или активный навык нажать. А кто-то нет. Да. Ну, пора бы уже как-то разделить игроков. На нормальных или нет. И было бы хорошо. Типа, становишься нормальным, переходишь к нормальным игрокам в бои. Не становишься нормальным, ну, играй с такими же, как и ты. В принципе, было бы всем хорошо, я думаю. Конечно, были бы бои посложнее, наверное, для нормальных игроков, потому что, ну, играешь против нормальных, конечно, сложнее. Но и было бы интересней. Не было бы таких вот сливов непонятных. Было бы всегда красивые, захватывающие бои, все дела. Там бы уже решалось от скилла, от уровня, от навыков, от там, предметов, от обстоятельств и всего остального. А не вот от твоей команды уникалов, которые кнопку нажать не могут. Но, к сожалению, пока такого нет. Но разрабы делают баланс. Делают, да. Но пока что становится только хуже. Баланс, который невозможно было ухудшить, они ухудшили. Да, это надо уметь. Не, на самом деле надо было сейчас сделать, знаете, какие бои? Чтобы первый попадал к 18-му и шотл 18-го. Во, вот это было бы идеально. Причем я могу такое показать на тестовом сервере. В принципе, раньше такое было, боты спокойно. Да у нас в игре такое раньше тоже было. То есть тебя первый уровень мог, по сути, шотнуть. Потому что у него урон был из-за подкрутки. Такой же, как и у тебя на 18-м. Логично же. Очень логично. Поэтому было бы классно. Если бы такое в игру добавили, вообще было бы идеально. Чисто первый с 18-м, там 17-й со вторым, 10-й с 11-м. Вот, ну, примерно, да, так вы поняли, как я имел в виду. Лутаем сейчас дробовичок. Подбиваем противничков. Добиваем. Добиваем еще этого красавца. Добиваем этого и до бота добиваем. Ну что ж, ребятки, вот такой вот разменчик. Залетел, увидел, победил. Ну тут хорошо, что у нас был дробовик. Вот опять же, видите, баланс, да? У них ничего не было, у нас был дробовик. И на этом все закончилось. У нас, конечно, был еще я с феромонами, но это, не спорю, помогло. Но не так, мне кажется, сильно, как то, что мы залутали дробовик, а у них ничего не было. Отлично. В общем, мы залутались. 2 голда. Это должна быть топ-1. У меня, видите, там Лизи бегает, Джейд бегает. Орел вроде тоже с интеллектом. Ну, хоть и низкого уровня, но с интеллектом. Попадаем, отлично. Капканчик ставим, чтобы не сбежал. Красавчик. Ну что, видали план капкан? Вот он, по сути. Ну, почти попал. Почти попал. О, мне, кстати, это дежавю уже, ребят. И вот это тоже дежавю. И сейчас мне интересно, смотрите. Это будущее, которое я уже видел. Я, правда, не помнил, что было в этом будущем, но вот этот момент я помню 100%, я его где-то уже видел. Офигеть, прям один в один. Жесть. Какой момент. Блин. Ладно. На этом прекрасном дежавю мы закончим, которое у меня случилось. Так сказать, в Анге немножко сегодня получилось. Жаль, я, правда, не смог вспомнить, что было дальше. Поэтому... Это, знаете, как от судьбы не уйдешь, но ты ее немножко помнишь.
Такие вот дела. На этом все. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Ну что, ребятки, могу сказать, некоторые персонажи могут тащить соло-бои, а некоторые нет. И те, что не могут, придется страдать в командных боях. Такие вот дела. Либо душиться в соло-боях, но душиться в соло-боях это еще хуже, чем в командах. В командах хоть весело душиться. Вот такие вот выводы. В общем, не болейте, не скучайте. Всем пока-пока.